проехал президент клуба, побеседовали с ребятами, поздравили их с Новым годом, с Рождеством Христовым. Поздравили, поздравили, и сейчас я пользуюсь случаем, поздравляю с Новым годом и с Рождеством наших болельщиков. Хочу пожелать им здоровья, мира, добра, тепла. А то, что касается нас, нашей команды «Ворсла», то мы будем стараться как можно больше радовать. Победами они будут обязательно. Планы у нас команда собралась, и, и эти дни будут работать в Полтаве. На 16 число у нас запланирована игра спарринг с Гелиусом. И 19 числа мы вылетаем на сборы в Турцию. В Полтаве мы будем работать в двухразовом режиме. Завтра у нас медосмотр. Команда тщательно придет в медкомиссию. Вы уже знаете, ряд футболистов, у ряда футболистов закончились контракты с футбольным клубом Ворсклы. Будут у нас новички, обязательно будут, некоторые приезжают. Мы сейчас смотрим и нашу молодежь, и полтавских ребят, будут и другие ребята, те позиции, которые требуют усиления, будут усилены. То, что касается Скляра, он после операции сейчас восстанавливается, но он тоже на днях проедет. Сколько будет длиться восстановление, сейчас согласовывается с доктором. Я думаю, минимум месяц. Это минимум. Остальные ребята, все те, кто на контракте, они подъедут. С некоторыми знакомимся, мы проходим медкомиссию, мы проходим сборы и хочется верить, что кто-то из них, особенно мы сейчас в приоритете у нас полтавские исполнители, вы знаете, и для нас приоритет украинские исполнители, и будем делать акцент на таких ребятах знаете Уже будет конкретность, потом уже Хлебас и по другим фамилиям, тогда мы уже об этом скажем. Сейчас говорить говорит о том, что Хлебас у нас или он не у нас, я не могу, он принадлежит киевскому «Динамо». Срок аренды на сегодняшний день закончится. Как дальше судьба, уже будет зависеть три стороны. Это футболист, это киевская «Динамо» -клуб» и футбольный клуб Остров На позитиве начинаем свои работы, и уверен в том, что те трудности... Которі будуть нас розслідувати, ми все одно будемо виходити з позитивом і з високоподніправи. Я вже говорив, що цей клуб для мене зробив все, що в мене є в житті, так, да, скажем, всі, ну, все, що є, це клуб для цього для мене зробився. І ну, в таку хвилину, так, коли в клубі не все так гаразд і якісь йдуть ну, кидати команду. І, Якось було б не дуже правильно з мого боку. Так що це мій клуб рідний, який я люблю. і, В принципі, що тут казати, хочу тут бути завжди. Ну, Звичайно, сподівання є, хочеться завжди радувати наших болівальників і хочеться попрацювати так, щоб останні ігри, які в нас будуть, щоб, особливо домашні, щоб ми вигравали і піднімалися в турнірній таблиці і намагалися боротися за єврокубкові місця.